На данный момент комната выглядит вот так. Форшмак, естественно. Это вот остатки от снесенной перегородки. Еще не успел вынести на помойку. Плюс сносил еще. Вот здесь была такая, ну, на предыдущих видео можно посмотреть, перегородка из гипсолита или из цемента, что-то такое. В общем, вот все, что осталось, просто крошил. Такой форшмак. Ну, часть вынес на помойку уже, естественно, в мешках. Итак, гипсокартон. Вот такие вот дела. Вот вата, видимо, раньше таким утепляли. Сейчас, конечно, все это с помощью монтажной пены и других всяких приспособ. Прогресс не стоит на месте. Ну, теперь что? Теперь будем возводить перегородку из пазогребневых плит, как, собственно, и планировалось. Вот пока сейчас выключатель вот такой временный. Вот такая борода. Так все это выглядит. Временная схема, сопли, скрутки. Ну, не скрутки, ваговские клемники. Ну, вот так. На все про все, на снос, на вынос мусора шло почти 5 часов. Ну, шума не особо было. Ну, немножко, да, пыль. Пыль, конечно, без пыли никуда. Несмотря на то, что болгаркой практически не работал, только гвозди пилил, которые держали каркас стены из гипсокартона. Но все равно чуть крошишь стену, крошишь, все это потихоньку оседает на одежде, на мебели. Ну, двигаемся дальше. Пока вот так. Продолжение следует.